вечерний Тоду. Он такой в отдельных улочках, да, как он расстраивается. Очень даже романтичный такой. Мы сейчас идем по одной из центральных улиц. Посмотрите, в целом чисто, да. Лужи не смотрим, потому как вот было 2 дня небольших дождей. Но выглядит такой, как небольшой, современный провансовый городок. Все на песке, да? Асфальта нет, потому что это остров из песка, понятное дело. Этажный ресторан, называется Астра. Кстати, обратите внимание, это вот кафешка местная, в которой мы любим кушать мороженое, пить смузи из свежих фруктов. И мороженое тоже здесь handmade. Девчонки вон там себе уже приобретают. Ну что, вкусненько тебе, Катюшенька? Очень. И можно приобрести свежие фрукты, водичку, кофе. О, спасибо. Вот такое вот мороженое с бубочками. Папайя, класс, спасибо, да. Спасибо большое. Мы сегодня по мороженке. Кстати, продаются здесь вот такие вот кокосовые конфеты. Вкусное мороженое с бубочками. Да. И вот такие кокосовые конфеты называются бонди. Сбитый кокос. Очень прикольно. В кокосовых листьях, кстати. Мусульманская новая здесь мечеть. Магазин. Сувениров. Девочки здесь приобретают, и я в том числе, сумки вязаные, мальдивские. Кстати, в магазин вот заходишь, обувь раздеваешь здесь, вставляешь снаружи, чтобы постоянно не чистить песок в магазине, да, с пола, потому как остров песчаный, асфальта здесь нет, и в магазин заходят только босиком. Ну что, есть сумочка? Есть сумочка. Покажите, пожалуйста. Правда, она сначала 250 стоила. Ага. Она даже сказала, что 200, а осталось только 200. Да, вот. Так что вот так вот торгуемся. Моя подружка сказала, что стоит 200. Моей подружки. У нас все девочки купили такие сумочки, да? Без ванки. Вот, пожалуйста, картина в кокосе. Юль, прогуляемся, Маша? Да, да, да. Вот сувениры соответствующие местным достопримечательностям в виде вот акулы, где мы плавали, черепашки здесь на рифах. Возле берега очень много плавает, мы плаваем. Скаты, манты, пожалуйста. Все, что хотите. Кстати, здесь же вот напротив мечети есть госпиталь. Есть девочки с нашей группы, у которых появилась надобность обратиться. Все хорошо, доктора приезжают, и скорая помощь всегда принимает. Со страховкой, которую вы должны будете оформить, проблем не возникает, вам ее возмещают, и стоимость услуг недорогая по обращению. Как хорошо мы устроились, да, Лесь? Как-то еще фонарики эти включить, чтобы прям вообще было красиво. Наталья, ну что вы можете сказать? Шел второй месяц вашего отдыха на Мальдивах. Что вы можете сказать в общем? Хочу остаться здесь жить. Если меня спросят, куда я хочу переехать, понятно, что это будет Мальдивы. Сюда я приезжаю как на дачу к себе. Кто-то ездит на дачу, а мы ездим на Мальдивы как на дачу. Отлично. Елена, ваши впечатления от Мальдив? Да, второе место после ранчо. Однозначно. После нашего ранчо только Мальдивы на первом месте. Дети, ну что вы скажете? Вкусное ли у вас мороженое? Какое мороженое вы едите? Очень вкусное. Очень вкусное. Какое мороженое? У Максима шоколад. Да это что, нравится вам на Мальдивах вообще, скажите? А что больше всего вам нравится на Мальдивах? Сложный вопрос. Море и мороженое.
Отлично. Юля, Да. вы сегодня прекрасны. Благодарю Как ваше вас. настроение? Каждый день великолепно. Отлично. Скажите, а Да. превзошла ли реальность ваши ожидания? Знаешь, сейчас есть такая рубрика очень интересная. Вопрос-ответ. Погнали. Да. Ты можешь про какой Что-то вопрос есть, тоже что-то задать. есть такое, чего вы не ожидали, но встретили здесь? Или что-то у вас тут случилось, произошло? Ну, слава тебе, Господи, ничего не произошло. Каждый день насыщенный. Что-то хорошее, я имею в виду, что-то такое, что прям... Ежедневно происходило хорошее, день каждый насыщенный, интересный. И поэтому в целом какого-то отрицательных каких-то моментов, ну, лично у меня вообще не возникало. Что вам больше всего нравится на этом острове? Мне нравится то, что я могу приобрести для себя новый опыт. Отлично. Начиная от рассвета, заканчивая закатом. Отлично. Планируете ли вы в следующем году, в следующий раз приехать сюда, либо в Я бы в другое этом место? году планировала, хотела бы планировать. Отлично. Хотите взять своих близких, родных, знакомых? Да. Будете рекомендовать этот отдых? Будете ли вы рекомендовать группу йога, тура? 100% однозначно. Мы же сегодня обсуждали этот момент. И, конечно же, я думаю, что это очень полезно каждой женщине отделить себя от повседневных забот, суеты, быта, для того, чтобы приехать сюда, точнее прилететь и уделить время, внимание себе. Это безусловно. Каждая женщина этого заслуживает. Отлично. Я вам желаю прекрасных путешествий, открыть еще много-много новых, интересных и незабываемых мест. Ну и, конечно же, чтобы вы унесли с этого отдыха прекрасное, чудесное настроение, наполненность, солнце, море, радость, счастье, чтобы вы, когда приедете домой, вы поделились со всем этим со своими близкими. Благодарю вас, благодарю. Сейчас я бы хотела задать вопросы вам, Олеся. Расскажите, пожалуйста, как вам было с нами? С коллективом женским, который, да, состоял из 26 человек. Ага. Что было самое трудное? Вы знаете, наверное, самое трудное было ожидание, когда ты не знаешь всех участников. И на самом деле у меня не было никакого волнения. Я знала, что я еду с опытным человеком, профессионалом, с моей коллегой и подругой Натальей Кондаковской. Но потом мне Наталья Кондаковская сказала, что она очень сильно переживает. Я говорю, как? А я не переживаю, потому что я знаю, что я еду с тобой. И я на самом деле вот это вот, знаете, пока неизвестность, какие будут люди, да, какие будут девочки. Вот это для меня был вот такой момент, самый такой сложный. Но потом, вы знаете, когда я увидела этих девочек, девушек, я поняла, что вообще у нас группа супер, идеальная, все подобрались прям, ну, я не знаю, в каком-то одном режиме, в одном потоке. И я, на самом деле, очень рада, это мой первый опыт. Вот Но что такой. самое интересное, еще, знаешь, я заметила, что даже те девочки, которые не имеют такого большого глубокого опыта, да, возможно, в чем-то, и когда возникали какие-то вот моменты неудовлетворения, да, в чем-то, мы имеем такой вот здесь в компании, знаешь, как противовес другому. То есть, и что самое классное в этом во всем, что мы это все в шутки можем переводить. А что понравилось? Погода, Так, компания. да. То, что в нашей компании мы много смеемся, шутим. У нас практически всегда, ну, наверное, не практически, а всегда у всех прекрасное настроение. Но это дорогого стоит. И самое главное, что все счастливы, довольны. И это ощущается. Скажите, пожалуйста, вам было тяжело вставать каждое утро на протяжении этого периода? Вот честно, так откровенно. Ну, Были ли моменты честно слабины, скажу, когда хотелось честно- поспать? Не всегда хочется поспать, слушайте, но если работа зовет, то тут все, сон мы можем отложить на потом. Да. Непривычно, конечно, непривычно, тем более, когда поздно ложишься и рано встаешь. Ну, ничего страшного. Да. Зато потом ты гордишься собой Да. и гордишься теми людьми, которые все-таки встали в 5 часов и пришли на утреннюю йогу Да. в 5:30. Да. Молодцы. Да. Хорошо. Вы хотели нас видеть? Конечно, вас и других участников. И я бы хотела пожелать нам с Натальей, как организатором, привести группу еще больше, чтобы мы ощутили вот этот вот, как сказать,
ну, такой экспириенс. Что-то новое, чтобы было для нас. 60 человек. И будем приходить на пляж целой толпой. Да, как брать 3 преподавателей, расселять по отелям. Да, без проблем. Нет, чем больше людей, тем Конечно, однозначно. Мы с этим справимся. Так что спасибо нашим девочкам за то, что они, знаете, вселенная, наверное, так распорядилась, чтобы к нам попали те люди, которые попали, и мы за это благодарны и девочкам, и вселенной в том числе. Поэтому спасибо за наше прекрасное время провождения на Мальдивах, за этот опыт, за нашу радость, счастье. Ну, и я надеюсь, что все отсюда уедут наполненными, счастливыми. и встретимся в нашем клубе Болсман. Да, и всех ждем в гостях в нашем клубе на ботаническом саду Болсмане. Будем рады вас видеть на медитациях с чашами, с гонгами. Ну и просто даже заехать. На каких-то вечеринках, да, либо просто заезжайте к нам на чай, и мы всегда рады нашим гостям. Да. И хочу сказать, что ссылочку на обучающий центр Болсмания я добавила вот здесь ниже, и также ссылочку на Инстаграм. Переходите и приходите на гонг медитации, также на йогу колесия, и вообще в целом приходите просто в гости. Всем привет, ребята! Ну что, у нас сегодня прощальный вечер на одном из Мальдивских островов, который называется Тода. Хочу вам напомнить. Наш ретрит подошел к концу. И, конечно же, мы решили устроить себе расслабляющую пати, которая будет сопровождаться таким вот шикарным костром, великолепной компанией. Хочу сказать, что с вами, девчонки, я уже не первый раз. Иди сюда, послушай. Ты слышишь, да? О, хорошо. Выбираю вас каждый раз, особенно когда касается дела Мальдив, уже целый второй раз. И я действительно не сомневалась ехать с вами. В принципе, могла бы купить билеты, да, уже на Мальдивы полететь, но нет. Почему? Потому что действительно с вами это совершенно другая атмосфера. Это йога, это не только вот деревня у бабушки, но это бабушка с расписанием. У бабушки, которой есть много активитет, все продумано. И с каждым годом, в принципе, вы действительно растете. Вот просто упомянули про то, что группа большая. Вы растете, растет ваша группа. И я это вижу, мне это безумно приятно наблюдать, ваш рост. Ну что, у нас сложилось сейчас сумасшедшее просто купание, потому как оно было naked, и мы вспомнили себя прекрасными, молодыми и беззаботными. Это было просто потрясающе, потому как теплая вода, куча эмоций, и это было, конечно же, волшебно. Сейчас мы немножко отдыхаем, болтаем, трапезничаем фруктами, наслаждаемся последними моментами здесь. Tan fácil, enamorarme nunca fue tan fácil. Estar cerca de ti.